Сегодняшнее время говорит о том, что преступления, связанные с использованием огнестрелов, будут усиливаться, увеличиваться их количество. Раз так и обороняться надо адекватно, не с кухонным ножом. Поэтому благоразумная легализация огнестрельного оружия на руках у населения и передача людям права на ношение и использование огнестрельного оружия была бы своевременной и правильной. Нужно просто взвесить сегодняшнюю действительность и отдать себе отчет в том, что, первое, полиция не защитит на сегодняшний день, она разрушена, она не, она не создана, как говорят. Милиция разрушена, полиция не создана. Второе, разгул преступности. Третье, сумасшедший оборот нелегального оружия. Все это говорит о том, что граждане будут один на один с преступниками, с преступниками вооруженными. Отдавать отпор эти граждане должны, повторюсь, адекватно. Законодательно необходимо предусмотреть механизм жесткой ответственности за любое нарушение с, с использованием оружия. Усилить ответственность за преступления с использованием огнестрельного оружия. Усилить многократно система петиций в адрес президента. Это выдумка для того, чтобы народ немножко разрядить. Это зрелище. Почему же? закона до сих пор нет, да потому что он не нужен нынешней власти.